Также, используйте правильный угол, угол введения из равновесия. я шагаю назад на 45 градусов, партнеры выжму вперед на 45 градусов. Все время должно быть кузушин, поведение из равновесия. Вот. Сейчас не надо очень сильно держать, цепляться в одежду. Одной рукой прихватываю руку, которая у меня атакует. Второй, наношу удар в глаза. И с шагом назад. Дальше. Мне надо его обойти. В сторону. Не забывайте, что есть вторая рука, которая может мне ударить. Если я пойду прямо, это будет очень близко к руке. То есть подальше. Подальше от руки. Это теория. Практикуем мобилизацию. Козуши. В сторону. В сторону, передний, в сторону, вперед, вверх.